Привет из Киева, столица Украины. Сегодня я около института пчеловодства Феофании. И здесь выставка медоносные растения и пчеловодство. Правда, сегодня немного пчеловодов и с медоносными растениями. Но есть самые завзятые пчеловоды. Вот здесь группа пчеловодов из Харькова. Приехали на своем графике, конечно. У них хороший магазин. Магазин Черунка в Харькове да и пчеловодов в Харькове, наверное, тысячи две, а то, может быть, и больше. Они мне написали, что нас, по-моему, 200 только в отдельном небольшом подразделении, а в Киеве не знают. Конечно, знают. Вот приезжайте, показывайте свои, свое оборудование прекрасное, продаете, почему бы нет. Жалко, это вот потихонечку подходит только покупатели. А вот хотел немножко показать, что у них здесь есть. Вот есть прекрасные медогонки. Да и здесь разные пчеловодные оборудования тоже есть. Интересно. Я вот хотел подойти, любезного разрешения, показать. Вообще-то говоря, журналы и рамочку показать, которая мне приглянулась. Хорошее такое изобретение. Харьковское уже делается в Харькове. Вот если вы знаете, такие похожие рамочки есть турецкие. А это уже харьковчане сделали. Вот написано Черонка, Украина. И телефончик даже есть. Тот же самый, что у Черонки. А вот и для сотового меда. Смотрите, такие рамочки пчелы застраивают, вы берете потом иголочкой тихонечко прорезаете здесь по периметру, а пчелки подлизывают медок через день. А на следующий день вы выламываете кусочек и уже на продажу. Маленький кусочек вкусный и недорогой. И рамочка тоже недорогая, вот 20 гривен, 21 гривен на 22. Разные вот полурамочки, крохотные такие. Вот есть обычные, вот рутовская, додановская. Вот высокая рамочка, тоже есть украинская, украинская высокая вот видите разделены на 8 частей легко разбирается не так уж дорогая в производстве надо сказать ну и легко используемая как раз пчеловодами и если вы конечно не гоните там тысячные свои количество уликов а для небольшого количества можете спокойно сделать такой бизнес на сотовом меде на таком разборном, небольшие такие порции. Вкусные конфетки украинские, настоящий сотовый мед. Вот хотел показать еще на, здесь в павильоне прекрасная литература. Вот и календарь его маток замечательный такой, сделанный, разборный такой, как движется тем, кто хочет правильно содержать пч Пчелосемья семьи. Вот есть календарь по уходу за пчелами, тоже такой разборный, пластиковый, легко его Дома содержать За ним присматривать А вот и конечно литература Замечательная бджола, здоровье, апитерапия Тоже хороший журнал Для пчеловодов, для тех кто Любит лечиться медком Поправлять свое здоровье И вообще просто быть в хорошем тонусе Благодаря продуктам пчеловодства Как вы знаете меду Прополису, маточному молочку Еще молочку есть Трутни, трутневому молочку и еще, еще, если взять еще и галерию там всякую, замочить на, на водочке. Тоже продуктов пчеловодства много. Еще и перга, и прополис, и пыльца. Все это будет летом. Как раз вот весна еще разогреет, тут выставка следующая будет еще больше. С весенним уже первой обножкой и с весенним медком, Правда, весенний медок еще он такой прошлогодний, можно сказать, медок. То, что пчелы поели из, из, из сахара, из меда и запечатали заново. Так что Приходите на выставки в Киеве и приходите в Харьков обязательно. Вот Черунка. Харьков большой, хороший, красивый город. Забудьте Черунку. Все, что, что там нужно, найдете по поводу пчеловодства и продуктов, и литературы, и замечательных рамок. Я думаю, что и Ульев. Тут я открыл журнал, описание жур... в журнале магазина. Огромный, красивый магазин для пчеловодов в Харькове. Так что всем привет из Киева, столицы Украины. Всем пока. Подписывайтесь на канал и смотрите за новостями пчеловодство. Всем пока.